Может, вы мне еще голову всунете в салон? Значок девушка. Ну, Прапочек Овсиенко, значок. Нагрудный знак где? На Нагрудный знак где? На видном месте. Ушел. ушли прапорщик Овсиенко? Да, слушался. На знак где? На видном месте. Где на видном месте? Не вижу, в упор не вижу. Что вы в упор Ваши не Ваше удостоверение, пожалуйста. Удостоверение, прапорщик Асиенко. да, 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 я слышу, я не глупу, я слышу. Ну так, ну что, ну, вы сейчас, долго будете ждать? Ну, я же не знаю, долго вам сказать или не долго. А где ваше удостоверение? Нагрудный знак, номер нагрудного знака какой? Это да, все в порядке. Прошу удостоверение не предоставлять да, удостоверение прапорщик Овсиенко. Конечно, предоставлю. А что случилось? Народный знак, где не вижу. Вас остановили? Да, да. Ну, да. Он удостоверение не предоставляет Народного знака нет. Ну где? На где? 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 На месте. Вот ваш где народный знак? Я, на Я на месте. Можно? Да, да, да. 1074 х да, да, да. Ваше удостоверение. Только в лицо не надо. Ну, чтобы увидели хорошо. Аксиенко Сергей Валентина. Пробываю на посаде, инспектора ДПС. Чего? Документы смотрел, товарищ? Нет. Да и до 9-10 -го, -го, 2018 года. Вопрос еще. Причина, вы были какой-то А вы правопорушение сприл? Ну вы меня остановили? Ну вы знаете, знаете когда сейчас что в стране, товарищи? Не знаю. И знаете, смотрите телевизор. не знаю. У меня нет телевизора. Смотрите компьютер? нету компьютера. Интернета нету. тоже нет. Очень жаль. Очень Слушайте жаль. Слушайте новости. Новости тоже не слышали. Что, у вас, ком... что вы... у вас руки трутся? у вас меня руки тут сидят? Меня остановил товарищ инспектор. По тоже, причине какой-то. что, изменяли направление движения? Изменяли? Нет, а да. вы видели? Конечно, вы видели? Я не что еще не видел. Видел, конечно. Как я изменял? То, что объезжал вашу машину? Есть, вы там изменяли на Где там? А не тут. Где там где там? Назад. Это где-то зафиксировано? Где вы спросили, я вам ответил. Визуально. Визуально. Визуально? Да. визуально я тоже могу вам сказать, что вы сейчас пьяные Ну так. Ну так визуально, вы вот вы сейчас... Конечно, пьяны, А что? вы утверждаете, что я изменял направление? Я утверждаю, да. Это... Доказательства есть. Визуально я же вести вам, товарищ. Я визуально тоже могу сказать, что вы пьяные. Ну так, так что. что, что, что так позвоните 102, и меня свидетельствуют. Вместе с вами. Надо будет, а свидетельствует. Ну, вместе звоните, со мной. Вместе с вами. Звоните, 102. И говорите, инспектор пьяный. Вопросы еще есть? Потише разговаривайте, это да праборщик Амсиенко. Я вам говорю, чтобы, тише, вы, чтобы вы слышали. Потише, я все слышу. Громко и четко вам говорю. Я вопросы все слышу. Есть? У вас вопросы ко мне есть? К вам пока нет. Нет пока. Так, так чего нет. вы меня останавливаете? Я, я же вам объяснил, стране, а то идет. Дальше да. что? Да, что дальше? Что дальше? Взрывы и усадьбы. Тогда выйдите, до моего вида. 57-я статья Конституции, то, Какая? что не доведено до ведома граждан. Что такое 57-я? И 57-я, 63-я, товарищ водитель. 63-я? Да. Ну и габарит выключили, потому что аккумулятор Хороший аккумулятор. Тогда вопрос Клон. Засняли, все. Прапочек Овсиенко. Шо, все? не не. Не, еще не все? Я думал, вы уезжаете. Да, Петрович не вызывали. А Петрович не вызывать надо. ТП. Не, надо такой не вызывать. Не. Что? что? Ну вот вы сейчас подошли ко мне, стали на меня а смотреть. Подошел, подошел подошел. подошел. еще есть, Подошел. Где хочу там стоять? Так уже Конечно. Хотите да. проверить? Я на здоровье такое или хотите попробовать я вам не советую и я вам я не советую можно, пробовать можно рано сдохнуть от такого вы услышали меня я услышал что и вы можете раньше сдохнуть не от этого можно раньше сдохнуть Позвонили, да, на ДТП? Все, сеанс закончился. Да? да? Петрович ДТП. ДТП. Давай, иди, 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 иди. Надо будет, поедем. С